тоненький руль. Вот что значит родные рули. Я всем всегда говорю, родные рули, ребят, оставляйте в старых тачках только родные рули. Жалко, тахометра нет, спидометр маленько подглючивает. То есть я вот еду где-то по ощущениям километров с 30, может быть 40 по городу. Так кайфую. Пружинные вот эти диванные сидухи. Ну дела. Тут, конечно, амортики не сильно вот живые, особенно задние. Но, слушайте, это что-то с чем-то. Реально особые ощущения. Всем привет из морозильника. У нас сегодня очень хороший экземпляр, прям очень хороший экземпляр для рубрики Old School. Настоящий ретро-японец. Nissan, что, кстати, сразу вам должно доказывать, что раньше Ниссаны не гнили так быстро, как сейчас. То есть раньше их делали по-человечески, с нормальной обработкой металла, с нормальной толщиной металла. Как видите, 40 с лишним лет автомобилю, машина 78 года, 1978 года, и до сих пор жива. Все крылья у нее родные, не пластиковые, не какие-нибудь там. Даже вот каемочки арок на месте, сами видите. Хром с бамперов не облез. Конечно, здесь есть вопрос еще в бережном отношении к автомобилю, да, разумеется. В любом случае, мне кажется, современный Nissan через 40 лет, как ты с ним бережно не обращайся, 100% не останется в таком живом состоянии. А мы имеем возможность с ней благополучно пообщаться, посмотреть на ее фишечки, необычности. У нее, кстати, родной двигатель. Все как надо для рубрики Old School. Ну, давайте для начала я кратенько расскажу про саму модель, про вообще ее такую историю, да, непростую. Это Nissan Violet. У нее была целая куча, по сути, параллельных названий. Она была и Datsun 150, и Nissan Stenza там, и еще, ну, в общем, целый список названий. Только по одной простой причине, потому что эта модель существовала в целой куче стран. Она была и с левым рулем, то есть в Америке, в Канаде, в Мексике, в Юго-Восточной Азии тоже выпускалась, и везде под своим определенным названием, но по факту один и тот же автомобиль. Основная разница, вот как по мне, ну вот чисто лично мое мнение, самая главная чувствительная разница была в том, что на Японию максимальный мотор был 1,8, а на Америку 2 литра аж. Всем остальным странам доставались одни и те же 1,6 моторчики. Дизельных их не было. На газу их не было. Разумеется, и впоследствии эта модель переродилась тоже в массовую модель. Это предшественник всем известных Bluebird'ов, Nissan Sunny, вот этих автомобилей. Они бывали в нескольких видах. Они бывали вот как у нас четырехдверный седан. Бывало купешка хэтчбэк, 2 двери, да, ну третья дверь багажника. Был даже версия универсальчик. У них были передние фары, как у нас, 4 глазастых круглых фары, а были такие более квадратные. Ну, то есть их на разные рынки делали с небольшими изменениями. В принципе, утилитарный простой автомобиль. На данный момент этих машин осталось не так много. Во-первых, они потому что не были какими-то культовыми, их народ не особо берег. Просто ездили, машина была для того, чтобы ездить с точки А в точку Б. Вы, кстати, я частенько замечал, меня на стримах, например, или в комментариях спрашиваете, каким образом на канале оказываются какие-то необычные, редкие машины. Зачастую это очень легко, мы их ищем просто по объявлениям. Кстати, сейчас это делать стало еще даже проще, то есть найти какую-нибудь интересную машину и найти, ну, между прочим, заодно найти и самое выгодное объявление, стало еще проще, потому что появился сервис Автокод Поиск, и мы очень активно им пользуемся, потому что он одновременно ищет за один раз по всем сайтам объявлений. Самые выгодные, самые правильные, ну, по твоим фильтрам объявления, по Дрому, по Автору и по всем другим этим сайтам. Разумеется, после того, как ты нашел нужное объявление, было бы неплохо и проверить юридическую чистоту машины, что нам и успешно позволяет делать сервис автокод.ру. Кстати, он проверяет машины даже по номеру кузова. То есть праворульки, GDM спокойно можно проверять. Хотя, конечно, в большинстве случаев достаточно и просто госномера, да, для проверки, чтобы получить полную информацию, получить полный отчет. И я, конечно же, посмотрел классику, да, классику прикольных объявлений, объявление о продаже Toyota Mark II. И тут вот
Серьезно, это мощно. Ну и что в итоге? Я, говорит, 4-й хозяин. А по факту в отчете количество владельцев 12. Судя по надписи «дубликат выдавался», продавец имеет в виду, что уже в дубликате он 4-й хозяин. А судя по общему количеству владельцев, дубликатов далеко не один уже выдавалось, да. По костям целое, в ДТП не участвовала, значит. А вот и неправда, 3 разика таки участвовала. Зачем врать-то, что не было ДТП? И так понятно, что машина старая, и у нее были ДТП. Нет, он в объявлении пишет, нет, не было ДТП. Судя по отчету, точно живой только правый бок. Причем в первом ДТП степень повреждения сильная, а в остальных неизвестная, то есть все очень мутно. Но ценник 200, а? Очевидно, починил, покрасил и хочет отбить затраты. Но зато и правда ограничений нет, у приставов не числится, в такси не каталась. Но некоторые неприятные моменты мы все-таки вскрыли. Так что сами видите, что при покупке даже ретро-автомобилей, редких автомобилей, необычных автомобилей можно наткнуться на очень странные варианты. Поэтому я всегда рекомендую перед покупкой проверить автомобиль через сервис автокод.ру. Тем более для тех, кто воспользуется ссылкой в описании и использует мой промокод, вот который на экране вы сейчас видите, тот получит скидку 15%. А также 7 дней бесплатного использования сервиса Автокод Поиск. Знаю изначально, что в комментариях будет кто-нибудь обязательно напишет, что как это так? Колеса Toyota на Nissan. По крайней мере, это диски как раз тех самых годов. То есть они, по крайней мере, соответствуют времени. Хром. Куча хрома, много хрома, все хромированное. Тут хромированное, там хромированное. Вот эти... Как у меня один знакомый называет, водосточные желобы, хромированные. Хромированные молдинги здесь. Хромированные ветровики. Это причем такая мода была почти что до самых 90-х годов. То есть это долго, очень долго была такая вот мода на металлические ветровики. Причем даже бывали вот здесь полирочки такие вот на лобовом и на заднем стекле тоже еще такие дополнительные металлические холодные ледяные ручки. И вот это... закрывание дверей, когда все металлическое, такой звук прикольный. Кстати говоря, уплотнители на удивление в порядке, да, то есть даже вот этот внутренний уплотнитель на месте, вот этот уплотнитель не растрескался. Дальше, разумеется, известная тема с рогатыми зеркалами. Если кто-то думает, что рогатые зеркала это неудобно, ни хрена подобного, именно в них очень хороший обзор, несмотря на то, что они маленькие, потому что они расположены как раз под тем углом и в том самом месте, где ты прям четко видишь, что происходит вокруг автомобиля. И самое главное, тебе практически не нужно переводить никуда глаза. Ты, получается, сидишь за рулем, просто глазами пошевелил влево-вправо, и ты уже видишь, что происходит в зеркалах. Они, кстати, внутри регулируются, то есть их можно внутри регулировать, причем электронно. То, что их отменили, это требование безопасности только и всего. То есть, как вот сейчас говорят, там вот этих всяких оленей с носа убрали, там, потому что... ну, вот эти всякие там какие-нибудь шильдики, там вот это все с носа убрали. Типа, ты будешь сбивать пешехода, и оно пешехода дополнительно травмирует. И про зеркала вот такие точно так же говорят. А на самом деле в них очень удобно смотреть. Антенна прикреплена в 2 местах, ребят. Есть 2 крепежа. Вот это, кстати, очень классно, что оно тогда было. И я очень удивлен, почему сейчас этого нет. То есть, вот, допустим, у меня на микроавтобусе антенна уже отламывается, потому что одна точка крепления такой длинной штуки, которая постоянно вот на ветру колышется, это очень непрочно. А тогда делали 2 крепления антенны. И то, что вы вообще не ожидаете увидеть, вот это лючок бензобака. Кстати, крышка не завинчивающаяся, а как бы на одном обороте закрывающаяся. У меня на Камри такой же лючок бензобака. То есть, раз, повернул и все. Вот. Круглые фары. По факту, это нельзя сказать, что это стекло, внутри маленькая лампочка, цоколь, да? Нет, прикиньте, вот это вот стекло, я его трогаю снаружи, это прямо реально поверхность цельной лампочки. То есть там такая вот лампочка вот, она большая, понимаете? На самом деле по вот таким машинам из 70-х очень ярко видно, что японцы копировали американский дизайн. Американцы очень даже легко рассудили. Так, погодите-ка, машина выглядит практически так же, как мой любимый, там, не знаю, какой-нибудь Мустанг, да? А в то же время в ней небольшой экономичный мотор. Едет она, впрочем, нормально, то есть в пределах допустимого. Бензина жрет мало и так далее. И стоит сама по себе дешевле. Ну вот и все. И японцы завоевали американский рынок с их огромными моторами и так далее.
Она, в принципе, абсолютно себя чувствует уверенно в потоке, то есть этого вроде бы ретро-карбюраторного мотора более чем достаточно, абсолютно. В городе вполне спокойно можно перемещаться. В ней тепло. Все-таки вот автомобилестроение все-таки деградирует. Знаете, раньше в автомобилях было много каких-то необычных деталей, хромированные какие-то штучки, приятные на ощупь какие-то вот детальки, элементы, все такое блестящее, какое-нибудь яркое, классное, клевое. Сейчас все как-то стандартизировали, пластик этот везде. А еще мне нравится, что все пялятся. Я говорю, что это такое? А откуда это взялось? Смотрите, вот нету гидроусилителя в машине, а я вот двумя пальчиками ну нету магнитофона, нету радио в машине, нету. Ну я сам себе попою. Двигатель Z-серия, Z16, карбюраторный, конечно же, трамблерный. Из необычности у него 2 ряда свечек, то есть 8 свечей на 4-цилиндровом моторе. Только они здесь, в отличие от мотора на Honda Fit, да, который известный всем, такой многосвечевой мотор, здесь они все доступны, пожалуйста, вот эти свечки все доступны, удобно менять. Вот такой вот вентилятор, я сам удивился, что это стоковая штука. Вот такой вентилятор, это реально заводская тема. Охлаждает бензонасос, прикиньте. В принципе, прикольная вещь в летнюю жару-то. Знаете, вот как бывает на дедушкиных «Жигулях» тряпку мокрую кидают, там, если греется, тачка плохо заводится, да, там, или колбасится, вредничает в жару. Тут предусмотрено для этого такой вот охладитель, да. Я вам, кстати, скажу, что здесь по заводу не должно было быть расширительного бачка, поэтому если кто-то особо внимательный увидит, что здесь расширительный бачок заколхозили бутылочкой, то, извините, это не такой уж и колхоз. То есть из завода здесь просто эта трубка на пол была. Да реально вот так и было. То есть сделать расширительный бачок, это, ну, я считаю, это нормально. Запчастей на него сейчас хрен найдешь. Вот я вам серьезно говорю. Что-то можно, конечно, подыскать, но очень-очень, ребят, сложно. Вот, например, если покончить на таком движке трамблер тот же, не найдешь натурально. Капиталить такой двигатель сейчас тоже огромный вопрос. Поэтому, разумеется, если где-то такие машины еще попадаются, обычно уже в них стоит что-нибудь типа SR-ов каких-нибудь или QG, QR. Ну, такие обычные ниссановские движочки. А это еще именно то, что здесь было с завода. Бывали эти машины, прям вот конкретно в этом же кузове, бывали раллийные. И более того, они занимали первые места несколько лет подряд. Я вам даже вот приложу табличку. Несколько лет в мировом чемпионате ралли. Точно такой же автомобиль, только амалогированный и, соответственно, с более мощным форсированным движком. Они там были сперва одновальные, потом стали двухвальные. Двухвальные так вообще там 200 лошадей, там что-то типа такого были. Бешеные машины. И до появления Toyota Celica именно вот этот кузов, ну даже так скажем, да, вот этот кузов был победителем мирового чемпионата ралли, прикиньте. Вы даже не ожидали, что обыкновенный предок Блюбердов на самом деле был одной из величайших спортивных машин. По-настоящему спортивных, а не просто там бизнес-седан с турбомотором, как вот, ну вы понимаете, о чем я. Тоненький, реально деревянный руль. Тут даже вот видно, вот, что это действительно выточенный деревянный руль. Кнопки для того, чтобы бибикать, расположены не только вот здесь, по краям, да, вот слева и справа, а еще и снизу. Знаете это для чего? А вдруг ты захочешь бибикнуть тогда, когда у тебя руль повернут вот так, чтобы тебе было удобно, понимаете, чтобы удобно руль перехватывать. Ну, бибикает пока что слабенько, видимо, уже надо бибикалки какие-то посовременнее поставить. Тихо. Ну, то есть это не фа-фа. Классика, да? Аварийка масюсенькой кнопочкой сверху. Я всегда говорю это потому, что старым японским тачкам аварийка была практически не нужна. Абсолютно непонятно, для чего такой прибор сделан, да? Эконометр. То есть, вот смотрите, вот прям даже я вам покажу. Вот я нажимаю на газ, и стрелочка отклоняется вправо. Ну, то есть, я вот еду типа экономично, да, вот на холостых она где-то посередке. Ух, прямо из зеленой зоны убежала стрелочка. Вот такие вот дела, да?
температура, топливо, смотрите, все в таких вот своеобразных колодцах, таких вот маленьких. Причем все лампочки, по сути, необходимые есть, и открытые двери, и стопори там, и прочее, там вот даже не пристегнутые ремни будут как бы мигать. У машины нету подсоса, да, как вы могли бы ожидать. Здесь нет такого, здесь машина и так справляется, не надо тут подсасывать, понимаете? Вот это определенно было место изначально под радио. Сейчас тут пока что ничего нету, но при желании можно, конечно, поставить механические часы. Вот это всегда мне нравилось у старых тачек. Торпеды, вы знаете, да, что они изготавливались из пены. То есть вот видно в трещинах, что они из пены такой изготавливались. Поэтому теперь ее ремонт, по сути, должен заключаться именно в перетяжке. Потому что заклеить вот эти трещины уже не представляется, по сути, возможным. Ее надо перетягивать. То есть вот верхнюю часть торпеды, кстати, обычно у старых машин торпеда состоит из нескольких частей. То есть можно верхнюю часть, отдельно нижнюю часть разобрать и вот перетянуть. Пепельница, кстати, такая гигантская пепельница. Ё-моё, сколько туда можно напопелить. Здесь просто кармашек. По факту четырехступенчатая механика. Не очень ярко выражена нейтралка, да, такая. Вот визуально ты не поймешь. Надо обязательно потеребонькать вот так вот, чтобы понять, что у тебя на нейтралке машина стоит. Ну, а что поделать? Ну, так вот устроено все. Бардачок нормальный, причем, кстати, между прочим, я бы не удивился, если бардачок бы еще бы закрывался на ключ. У многих старых тачек такая тема есть. Офигительная просто люстра. Я вообще балдею с этого. Она круглая. У нее такой, как будто бы из желтенького, уже пожелтевшего пластика такой набалдажничек. Пупунечка такая уютная. Тканевая обшивка потолка. То есть это натянутая ткань, примерно как у меня в автобусе. Тоже там внутри такие металлические опоры, на которые вот в итоге натянут потолок. Допустим, у тех же «Жигулей», у них вот этот потолок, он такой натянутый. Чтобы его поменять, нужно снимать лобовуху. Вот здесь это дело тоже, я так понимаю, не предусмотрено. То есть действительно сама ткань, она как будто бы заходит туда, вот где заклеено стекло. То есть технологии в те времена были схожи. В 70-е годы российский автопром не особенно отставал от мирового, я вам так скажу. Пружинные диваны. То есть, по сути, позади самого себя мне прям вообще замечательно. Я очень ценю всякие вот эти кожаные, даже бог с ним, кожзамовые покрытия сидений, потому что сзади, когда сидит ребятня, они все время любят в эти сиденья пинаться. И если здесь ткань, то ее потом трудно чистить, а если вот такая кожаночка, то ее потом просто протер и хорошо. Обратите внимание, что сиденья не с активными, не с раздельными подголовниками, да, то есть цельный подголовник присутствует. По факту функцию безопасности, да, то есть защиту шеи человека, да, они выполняют. Но, конечно, активные подголовники, когда появились, да, вот такие движущиеся и, ну, вот отдельные, можно сказать, от сидения, это, конечно, было получше уже дело. Но, по крайней мере, не просто гладкое сиденье без подголовника вообще, хотя бы так. Причем, вы удивитесь, но у водителя есть даже регулировка поясничного подпора, прикиньте, да. Хотя это совершенно не максимальная, там, не богатая комплектация, не 3S версия, там, SSS была самая жирная версия. Пепельница, приколитесь, какая, вот так. Оп, то есть не просто отодвигающийся, а вот таким образом. Рычажок открывания багажника присутствует. Нету рычажка открывания бензобака. Бензобак надо с ключика открывать. Но рычажок открытия багажника присутствует. Обратите внимание на подсветку номера. То есть она вот здесь вот, видите, работает, но у нее лампочка, металлические колпачочки сверху и колпачочки с прорезями, которые направлены непосредственно на номер. То есть, чтобы они не всюду светили, куда попало, а именно чтобы вот сюда прям на номер было направлено. В багажнике, судя по всему, не было предусмотрено никаких пластиковых обшивок даже с завода, потому что видно, что вот здесь было какой-то такой вот, типа, какой-то уплотнитель такой, вот видно, что это заводская тема. Он с той стороны видно, и с этой стороны его вот уже он ободрался, не сохранился. Но здесь не было определенно никаких пластиковых таких кожухов дополнительных. Полноразмерная запаска в ванну помещается замечательно, но прикольный момент, что бензобак находится за задним сиденьем. То есть заднее сиденье не убирается, по сути. Ну, с другой стороны, он точно не сгниет, не заржавеет, да. Если бы он был бы под машиной, это была бы одна из таких болевых точек, да. То есть не очень живучих. О,
спинка. Не-не-не-не-не. Ну, все так. Надо в развалочку ездить в таких машинах, на таких диванах. Ое! Конечно, я вам уже все про нее рассказал, но напоследок еще разочек маленечко прокачусь, потому что старая тачка — это всегда эмоции, это всегда необычное что-то. Ой-ой-ой, летняя резина, бляха-муха. Тихо, тихо, ну давай, стронься уже на сухой асфальт. Тихонечко, тихонечко, поехали, поехали. Во, хорошо. Ну, машина просто зимой обычно не ездит, но так уж и быть, мы ее сегодня, видите, выкатили. Поэтому приходится аккуратно прокатиться даже вот так вот на лете. Ребят, я надеюсь, вам понравился этот выпуск, потому что мне самому всегда очень интересно такие автомобили. Всегда очень интересно над них прокатиться, прочувствовать то, как это было раньше и как сравнить с тем, как мы ездим сейчас. Я надеюсь, что вы оцените, естественно, лайком, подпиской. И мы обязательно еще будем снимать такие ретро-тачки. Это особая любовь у меня. Газку, газку, газку. Летняя резина. Жалко, что блокировки нету в заднем мосту. Вот было бы весело особенно. Кого интересует непосредственно покупка такой машины, могут обратиться к ссылке в закрепленном комментарии. На удивление, сейчас человек уже наигрался и хочет ее продать, да. Ну, я думаю, надо ее в хорошие руки только отдать, поэтому пишите только те, у кого хорошие руки, поняли, да? Ну все, давайте, всем пока! Уху! Летняя резина! У-у-у!